Шановні друзі, Україна зараз переживає важкі часи. Ми всі уважно стежимо за тими новинами, які показує нам телебачення, постами в соціальних мережах, які поширюють наші друзі, та багато хто з нас отримує дзвінки з Криму від наших родичів та побратимів. Україна ще не встигла попрощатися з героями своєї Небесної Сотні, як наші вороги зі Сходу пробують пошмутувати нашу державу на частини. Але впевнено можемо їм сказати, цього в них ніколи не вийде. На більш ніж 20 років незалежності Україна виховала достатньо багато молодих патріотів та фахівців, які здатні керувати та грамотно врядувати у своїй державі. Неважливо зараз, то на які мові і де спілкуються. Я як і киянин і особисто в побуті спілкуюся російською мовою. І Зараз я хочу звернутися к нашим восточним друзьям. Дорогі хлопці! то що нам говорять по поводу, языков, по поводу на історію, це є не более істерія. тех людей, которые хотят удержаться при власти. Мы всегда находили и найдем общий язык между собой. Мы должны общаться не только на русском или украинском языках, а также на тех языках, которым общается весь мир. На немецком, на английском, на французском и, возможно, даже на китайском и многих-многих других. Поэтому языковая проблема, она есть не более чем надуманная. И сейчас я также хочу обратиться к нашим крымским друзьям. Поймите, что никто не вправе давать вам указания и ставить вас перед каким-либо выбором. Вы жили совершенно спокойно и хорошо до этого. И сейчас та истерия, которую нагнетают наши враги, есть не более, чем их агония перед тем, что мы входим в цивилизованное общество и с нами с уважением общается весь мир. Поэтому, ставя галочку в каком-либо бюллетене или протоколе, подумайте, кому вы хотите передать власть. Подумайте, готовы ли вы взять ответственность за себя, за своих детей, за то, что вы передаете власть неизвестным людям, которые просто пришли на вашу землю. Это не есть правильно. Вы достойны сами, чтобы руководить на этой земле. Вы достойны сами принимать решения. И вы достойны жить хорошо, жить с уважением и жить на своей земле Украине. Слава Украине!